там музыка играет? А ну давай включи еще раз, мам, послушай. Ух ты, класс! А там что, часики, малыш? Часики, да? Большие и маленькие. А ну, где циферка 1? Покажи маме. Молодец! Фламинго, да? Фламинго. Ух ты, Каролинка по песку ходит. Бежим на море? Да, побежали. Давай. Ач. Бросай. Вот так. Вот так. Какое море? Море грязное, Каролина, чистенькое? Не чистое, грязненькое, да? Дать тебе пасочку дать? Да? Хорошо. Ты много-много набирай. Водичка тебя поцеловала, да? Класс. Давай. Так. Только не упади, Королюш. Ты не упадешь? Точно? Опа! Ай! Ай, класс! Давай еще! Давай еще! Ай, молодец! Ой, чуть не упала! Ай! Набирай много-много песочка, много-много набирай. Набирай много-много песочка. И что у нас получилось? Давай замок сделаем, давай. Замок сделаем. Набираем много-много, чтобы мы могли замок с тобой сделать. Волна, смотри, волна к тебе. Вот волна. Где? Ну не на небе же, на море. Давай замок сделаем, давай. Переворачивай. Переворачивай, будет замок такой большой-большой. Вот так. Вот так. Класс, да? Замок. И... Вау. Так. О, смотри, ножки
Помоешь? Ого, смотри, какие тучи, Каролин. Смотри, вон, смотри, какая черная туча. Бежим? Бежим? Сейчас дождик пойдет сильный-сильный. Сильный дождик пойдет. Где мы будем с тобой прятаться? А? Где будем прятаться с тобой? Не знаешь, где будем прятаться? Там будем прятаться? Ого, смотри, там аж черные тучи. Ого, какие черные тучи. Давай собираться и пойдем с тобой, пойдем покатаемся на качельках. Хочешь? Да, ура, идем. Собираем с тобой все игрушки. Собирай все игрушечки, высыпай в корзиночку. И дергай. Опа! Давай помоем ручки. Ой, ты на себя высыпала. Давай мыть ручки. Мой ручки, давай, давай. Все, бежим. Ой, помаши тучкам привет. Привет, тучки. Ты куда идешь? Ай, молодец какая. Что там? Что там? Муха там? Скажи, иди гуляй. Не идет? Потому что ты мокренькая. Ты же на море была. Не идет.